Бесконечна история любви. Безупречна и неповторима. Словами не выразить тот налетевший неизвестно откуда порыв, похожий на Купидона со стрелами, когда две половинки одного большого сердца забьются в общем ритме. Неровное, прерывистое дыхание соединится в эйфорическом счастье. Ведь люди так созданы для этого. Новое, завораживающее чувство появилось в моей душе, едва твой образ пересекся с моим взглядом. Прекрасные эмоции заполнили все уголки моего сознания и отказываются покидать мое сердце. Страсть стремительно переросла во всепоглощающую стихию. Я люблю тебя искренне и безрассудно. Когда я увидела тебя, весь мир играл другими красками. Ты все, что есть у меня, и это самое главное. Ты самый родной человек, помни это. Я всегда буду любить тебя. Я всегда буду рядом с тобой. Ты будешь бежать и спешить домой, так как там буду ждать тебя я. У нас обязательно все будет хорошо. Наша любовь была написана на небесах. Я тебя очень люблю. Это счастье стать твоей женой. Легкие одуванчики, послушные ветру, умиротворенные краски природы, нежный поцелуй и всеобщее «Ура, друзей!» вторят этому необыкновенно красивому чувству, только что родившейся супружеской пары. Жизнь — это и есть любовь. Такая простая и не всегда заметная истина.